Всем привет! Меня зовут Алиса, и сегодня стартует проект. Мы не придумали, как он будет называться. Мы будем делать своими руками красоту и будем доказывать, что в нашем маленьком городе можно найти все для того, чтобы сделать уют в доме. Сегодня мы будем делать камин рождественский своими руками. И для этого нам понадобится 4 одинаковые картонные коробки. И для начала нам нужно заклеить вот эти вот шатающиеся штучки скотчем. Я не могу найти кончик. Что дальше? Для дальнейших действий нам понадобится клей титан. Клей титан нужно оставить на 2-5 минут, чтобы он начал действовать в полную мощность. А пока клей наш немножечко подсыхает, я вам расскажу про кирпичики. Мы их вырезали из панелей потолочных, они из пенопласта, да? Искусственно. Вот такие кирпичики я прочертила. Здесь у нас... Сколько? Да какая разница? В общем, как хотите, какие у вас будут коробки, вы сами поймете, какие кирпичи вам нужны. Вот такой вот у нас замечательный кирпичик. Смотрите, да? И вот у меня уже целый поддон. Ну все, клей у нас подсох. Все, коробочки у нас пошли подсыхаться. Мы займемся задней стенкой камина и вот такой вот, получается, аркой-крышечкой. Мы взяли старую коробку из-под нового телевизора. Все, у нас готовы 2 таких больших картонных листа для камина. Пока у нас сохнут наши колонны, они все еще сохнут, мы займемся основанием. Для основания и поверхности мы купили пенополистирол. Пенополистирол. Он у нас получается толщиной 5 сантиметров. Мы отрезали сколько нам надо, но это будет зависеть от тех коробок, которые вы купите. Но у нас почему-то в городе есть только оранжевого цвета. Мы были в 3 магазинах, и реально будут только оранжевые. Мы уже думали заменить пенопластом, но пенопласт крошится, тем более у нас тут кошки, а этот материал более какой-то такой надежный. Стоит, получается, мы купили 2 листа, стоимость вышла у нас на 400 с лишним рублей. Мы сейчас будем покрывать его белой краской, для того, чтобы основание не было такого кричащего цвета. В общем, у нас осталась такая краска, мы же очень любим творить, и это акриловая на водной основе. Я не знаю, если честно, как отреагирует пенополистирол. Алексей. Ну все, мы покрыли пенополистирол 2 слоя краски. Он отдыхает, пока сушится. Сейчас мы приступим вот к нашим колонкам, которые уже высохли. Мы обернем их картоном. А для этого мы возьмем подготовленную уже часть нашу и разрежем ее пополам. Вот, мы, получается, должны укрепить переднюю часть и боковую. Я ненавижу просто работать с картоном. Извините, что я вам об этом говорю, но это правда. Меня уже раздражает. Я говорю, надо делать из гипсокартона. Все равно в этом слове есть слово картон. Может, из профнастила сделаем следующий камин. С Богом клеим. Картон мой любимый картон. Уже любимый? Кавычки. Сразу прижимаем. Задержала преступника. А чем теперь прижимать? Тыквой, тыквой. А что делать людям, у которых нет тыквы?
Кабачка очень еще. Я ее держу крепко. Сомнительно как-то это все. Приступаем к самому интересному. Сейчас мы мажем клеем титаном нижнюю часть и, получается, заднюю. И уже будем ставить на наше основание, которое уже подсохло, и клеить спинку. Все, клей титан 5 минут постоял. Теперь можно... А что надо делать-то? Клеить вот сюда. Вот сюда мы клеим. Ровно по полосочке начертит вам муж, специально обученный муж. И мы такие, хоп, а как ровно это сделать? Вот. По полосочке. Да, оп. Спереди мы оставляем немножечко расстояние в 10 сантиметров, я так полагаю, да? И сзади у нас остается небольшой такой порожек для того, чтобы сделать Не. ни для чего. Просто остается. Не надо порожек. Остался. Так уберите назад. До упора. Ага. И мне кажется, немножечко. Даже если будет чуть-чуть неровно, не переживайте. Это же все такой процесс рабочий. Это своими руками. И приклеиваем. И у нас уже... В принципе, у нас камин будет стоять возле стены. Пусть привыкает. Мы с вами сейчас приступаем, как у нас там сохнет задняя стенка, делать вот такую вот, как же сказать там, арку в камин наш. Получается, у нас будет... Хорошо. Я делаю крышечку, арку вот эту самую каминную. Что-то типа этого. Мы хотим еще усилить конструкцию и приклеить вот сюда картон. Вот сюда, чтобы она была устойчивой. Друзья, вот мы впервые сами делаем, да, этот камин. И с клеем титаном я имела вообще дело, когда мы в детстве клеили на потолок плитки, вот эти вот пенопластовые. Но на самом деле, если вы клеите картон, имейте в виду, что он сохнет 1000 лет. Вот уже в принципе похоже на правду. Пеноплекс, напоминаю. Теперь вы мне должны будете сказать, ровно или неровно. Так как клей сохнет вечность, вы можете хоть сколько измерять, ровно или неровно. На конкурс что ты делаешь? Да. А пока клей титан сохнет. Ну и теперь самая сладенькая часть — кирпичики. Клеим кирпичики подготовленные вот таким вот образом. Поехали! Мы обклеили весь камин, и все эти неровности и вот эти вот моменты, которые видно, мы будем замазывать штукатуркой.
Готовченко. И это было наше первое DIY видео на нашем канале. DIY Do It Yourself, или простыми словами рукоделие или handmade. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки, рассказывайте друзьям и подписывайтесь на наш канал. И если вы хотите, чтобы такие видео продолжались, пишите нам об этом. И мы вам расскажем, что в маленьком городе можно найти все, чтобы сделать свою жизнь прекрасной, красивой и праздничной. С Новым годом! Пара-пара-пам.